Здравствуй, дорогой друг. Хочу поделиться опытом непередаваемым. Конечно, хотелось бы начать с первого ряда, но первый ряд я уже пропустил, поэтому начну вот уже почти что с середины. Кладу сейчас печку вот по такому вот шаблону. Вот нашел вот такой вот шаблон в интернете. У него даже есть какое-то название. Название. Вот есть сайт, где можно найти подробную раскладку вот этой вот печки. То есть у меня здесь полная порядовка вот этой вот печки. Она идет 4 на 2,5 кирпича. Вот. А вот такое вот чудо по этому шаблону сделала я. Ну, пришлось, конечно, немножечко увеличить. Ширину я так и оставил 2,5 кирпича. То есть у меня, считайте, что столбик сейчас как закончится, у меня так она и получится. 2,5 кирпича. Вот. А ширину я ее увеличил ровно на кирпич, на 25 сантиметров. Для чего? Для того, чтобы начинать, конечно, с другого надо было, с того, что мне не понравилось, что там вот это вот ядро, середина, ядро, камера сгорания, оно идет, то есть вот эти вот перегородки, они сделаны тоже из шамота, то есть и получается ядро, оно вот так идет до самого верха и перекрывается это ядро. То есть непонятно как. Получается, что на этом ядре стоит труба. Вот он, рисуночек, вот видите, труба. Получается, все давление вот этой трубы, оно идет на вот это вот ядро. Плюс ко всему к этому очень большое расстояние получается. Я распереживался, я решил ее увеличить и добавить вот эту вот перегородку. То есть у меня вот такая вот идет перегородочка целиковая. И вот эта вот перемычка у меня идет целиковая, то есть на нее я могу свободно опираться. Дальше делать напуски, перепуски, закрывать потолок и ставить на них сверху трубу. Вот эта вот щель, она сделана для сухой шов, так называемый. Сейчас я запишу, называется сухой шов. Он перекрывается и открывается канал, который идет уже в топку, дальше идет в трубу по всем остальным каналам. Сейчас еще отойду чуть-чуть назад, чтобы было хорошо видно. Так, сейчас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12 рядов. Завтра, если успею нарисовать полочку, то запишу еще одно видео, чтобы было видно. Все это, как бы еще раз повторюсь, вот это вот взято за шаблон, а все остальное это уже мои личные добавления, столбы, полочки, декоративка. Это уже как бы рука художника. Все, всем пока.